Итак, строительный пылесос Керхер, моделька WD2 или WD2. Владелец указал, гудит сильно, да, действительно гудит сильно. Ну, как обычно, думаю, поменяю подшипники. Подшипники действительно шелестящие, это получше. Но гул не убрался. Смотрите, как он ревет. Я даже обратился к помощи Google, Ютуба вернее. И там один у нас строитель, вижу, ролик посмотрел, говорит, проблема в том, что лопасти турбины от влаги прилипли весь строительный мусор туда, типа шпаклу. И оно создает гул. Почитал я комментарии, да, действительно, там все эти сделали процедуру и все, гул прошел. Так вот, хочу, ребята, проверить это. Я даже так не сталкивался с этим, что в строительном пылесосе такая может быть проблема. Короче, что, разбираю, прочищаю, посмотрю, я соберу, сколько там, интересно, мусора есть, он присутствует, не присутствует, и получим ли мы положительный эффект, чтобы мы устранить этот гул. Цікаво, ребята. Ну, хотя менял подшипник, я что-то завтыкал за турбину, ну, довольно-таки, ну, не вижу я там шпакла. Не особо я тут вижу. Довольно-таки чисто, но... А может и да. Короче, сейчас мы это вычищаем. Ну, снимаем, компрессором продуваем. И посмотрим эффект. Так, по снятию вот этой чашки защитной. Было проблематично снять, даже нанес повреждения. И получилось только вот таким ножиком между корпусом пластика и металлической по периметру, по окружности прошелся острым частью и сорвал ее. Ну а теперь будем чистить турбину, чтобы посмотрим, сколько здесь мусора. Ну, что-то присутствует. Да, действительно есть. Так, сейчас каждую лопасть вычищу, посмотрим, сколько здесь все-таки шпакла находится. Так, наковыряли, очистили его столько сухого шпакла. Ну и чтобы уже быть уверенными, не возвращаться к этой теме, к этому узлу, квасим турбинку, и тоже какие-то части мусора остаются на дне. Купаем. Так, собрал я этот пылесос. Еще не включал, ребята, уже совместно. Даже если не получится, я манал с ним трахаться. Дадим с таким, значит, поломкой. Не знаю, что здесь можно еще будет найти. Ну, надеюсь, что будет все тихо работать. Минута истины. Таки да, чистка турбины нам дала положительный результат. Да. Вот так вот. Есть положительный результат. Было полезно посмотреть. Ставим лайк для продвижения нашего технического канала на просторах Ютуба. Удачи в ремонте. Всем пока-пока.